А куда ты мостишься? Ложиться собираюсь. Зайчка, ты теперь спишь максимум в 3-й комнате от меня. С чего? Ты еще перепутала Ты паровоз, что-то? ты пылесос, ты храпишь, вообще невыносимо. Я не высыпаюсь какую ночь. Все, хватит. Да я не хочу отдельно делать. Ты, блин, ты подушку вафлишь каждую ночь, блин. И ко мне вот так прилаживаешься, потом у меня тут все, блин, в слюнях твоих, я молчу. Я тебе Не спать не высказывай. мешаю. Ты храпишь, как трактор, Слава, нет. Извини. Ты не понимаешь, что я утопнуть тут могу. Захлебнуться в слюнях твоих. И я лежу и так вот, 10 сантиметров, Ты слышишь мою подвисаю. претензию? Видишь, тебе со мной плохо спать, мне с тобой плохо спать. Иди вон там на улице, смотри, лежак есть. Я тебе могу твою подушку отдать. Ночи тут теплые, давай. Ты- Уступи девочке, наладь свои проблемы вон с твоим хоботом и потом приходи. Я тебя сейчас гнать в шею буду с моего ложа вот этого прекрасного. Это мое ложе, поэтому на, держи за